Вот так вот моя Георгина. Выкорчевала ее. Кошмар. Такая была красивая. Завалился мой забор на виноград, а вместе с ним печь для плова. Да, ай-яй-яй. Кошмар. Так, помните, сколько было георгин? Ни одной нет. Всех уложил. Всех. Буйный свирепствующий ветер. А вот желтая слива. На дереве мало что осталось, наверное. Сейчас соберу хоть. Ох, любопытство выгнало меня из дома. Облачилась в какой-то такой плащ. Сапоги нашла по колено, какие-то мужские. Едва ноги волочу. Пошла из уюта, из тепла. Там печка натоплена, так классно. Но думаю, пойду ж посмотрю. На дороге таких нет, чтобы были где-то сломанные деревья. Жука встретила в одной усадьбе. Разгуливает по чужим этим территориям. Вот так вот забрала его. Ну и возвращаюсь назад. Вот, ветер, ветер. Видите, какой ветер, ветер. Все. Ох. Покажу вам провода. Вот это что там болтается? Это так надо? Или это что-то оборвалось? Это там в одном доме. Вот интересно. Я-то не видела такого. Вот это моя малина таруса. Надо срочно идти ее подвязать. Смотрите, сколько ягод. Это ту, которую я сажала в этом самом, когда в апреле, наверное. О, пойду сразу за колышком. Вот, все лежат на земле. Все. Называется капец моим георгинкам. Ну что поделать. Ну вот, электроэнергию нам дали. 2 раза приезжали МЧСники. Я думаю, контролировали вот эти вот березы. Но не только у нас, они же везде такие огроменные. Потом приезжали кто? Энергетики, я с ними побеседовала. Потому что я же ходила там, узнавала, в чем дело, что такое. Так, причину не нашли. Я их отправила там, сказала, где живут еще. Хутор далеко-далеко подальше в лесу есть. Пошел молодой человек. Ну и может быть что-то там где-то было. Потому что достаточно быстро и включили электричество. Это на сегодняшний день. Завтра обещается еще полдня. Кстати, циклон с человеческим именем Игорь. Говорят, натворил он дел в Новогрудском районе. Ну и не только в районе. Тут несколько областей сильно пострадало, говорят. 2 дома полностью разрушены, полностью. Так крутануло. Будем смотреть информацию завтра. Все сведения, я вам все рассказала информацию. Пока-пока.